Также обращаемся к духам рода, к духам места и просим то, что нам надо. И когда будет гореть костер, то будете обращаться к духу огня и к духам рода с просьбой, чтобы сожгли в костре все то злое, больное, ненужное, все, что вам мешает, все, что мешает вашим родственникам, знакомым, близким быть счастливыми, здоровыми и живыми. И сжигаем в костре весь негатив, который идет вообще на нашу страну, на наш народ. И, пожалуйста, присоедините сюда и весь негатив, который идет на президента. Потому что вчера просто такой ор был в его сторону, вот среди даже клиентов. Поэтому, если есть такая возможность, желание, и сердце это принимает, то, пожалуйста, сделайте это. Потому что иначе нам будет не выжить просто в этой ситуации. Андрюша, встаем, делаем вдох, выдох через нос, через рот, кому как удобно. Я через рот обычно выдыхаю. И вот так вот мы пружиним колени и скидываем все злое, больное, ненужное с нас. Тело расслабляйте, чтобы можно было все это скинуть.
прямо сбрасываем с себя все в огонь и в пространство вокруг себя. Все в огонь, потому что вот этот вот негатив, который сейчас в воздухе, он здорово будет мешать всем. Как воронка, то есть вот открывается воронка, да, которая энергетику будет скачивать вниз. И хотя бы вокруг себя нужно закрыть вот эти все воронки, вот эти дырки, которые образовались в пространстве, потому что будет скачиваться энергия не только с нас, но и с детей. Поэтому прямо закрываем все вокруг, прям вот так вот руками собираем все злое, больное, ненужное в пространство и все в огонь, потому что реально негатива много. Открываем сундучки с вашими проблемами. Так интересно. Ой, показывают прям сундучки, шкатулочки, мешочки. Вот все, что вам не надо, все, что вам мешает, все ваши препятствия, все неудачи, все колдовство, магию, всех ваших врагов, их энергию негативную, все в костер.
по часовой стрелке и закрываем своим подолом, своей юбкой. Все. Свой дом, своих детей, своих мужей, своих родителей, всех своих людей, которых мы любим. Мы закрываем их от опасности, мы закрываем свой бизнес, свою работу, все то, что нам нужно закрыть от опасности. И тем самым мы будем оберегать пространство вокруг себя в радиусе 500 километров. Прям так и попросите, чтобы в этот радиус могли войти ваши близкие, тех, кого вы любите. Прямо по часовой стрелке кружитесь и представляете вокруг себя юбку. Да, когда я в платье работаю, в платье вот так же вот в юбку, заворачиваем по часовой стрелке и как курица на сетка закрываем.
девчонки. Я на этом с вами прощаюсь. Потихонечку буду тут достукивать. Уже все остальное. Просто можете включаться и спокойненько завершать. Все, давайте, пока-пока. Спокойненько сейчас процесс закончится, я еще постучу. Все, давайте. Люблю, целую всех. Пока.